вообще бешеный. Погода не для августа, конечно. Так, мама тебя сейчас поругает за твои мокрые штанишки. Какие волны. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? А где мы находимся? Ты вообще знаешь хоть? Ну, на море, это понятно. А где именно? Смотрите вообще какой слав. О! Ладно, скажи, мы в Благовещенской. Ага, вот Благовещенской. О! Все, ну Милана вся грязная. А ну покажись. Лицо покажи. Пойдем умываться. А мы идем к чайкам. Если они от нас не улетят, конечно. Вон их тут сколько. Ну как вам море, ребятки? Теплое? Нет. Нет? Я да. По-моему, очень теплое моречко. Нет. Ну, вон там море. И там мы сейчас купались. Что еще делали? Вы сейчас поспите, и мы возьмем потом ведерки, лопатки и пойдем. Что делать? Копаю яму и сделаю бассейн. Бассейн? Да. Можно. Если дождь не пойдет, что-то как-то